Судари и сударыни, мое почтение. А знаете ли вы, как созданный препарат от кашля для взрослых и детей спустя некоторое время обернулся колоссальной трагедией, а потом был запрещен вовсе? Об этом и многом другом на канале подпишись, не тупи, будет довольно-таки интересно. Это Феликс Гофман, а это Альдер Райт. И согласно разным источникам, независимо друг от друга, они синтезировали лекарственное средство, которое как раз-таки в 1898 году выпускалось как средство от кашля. Причем и для детей, и для взрослых компанией Bayer. Лекарственное средство обычно употреблялось взамен морфию. Ну да, морфий вызывает привыкание, и в то время кашель лечили морфием. Однако же, спустя 15 лет, в 1913 году, Bayer прекращает производство, так как было доказано, что это вещество в печени превращается как раз-таки в морфин. И с 1924 года в США этот препарат был вне закона. Однако же во многих странах его можно было купить в аптеках аж до 1971 года. В настоящее же время это один из наиболее распространенных в современном мире опиоидных наркотиков. Ну и действительно, его оборот преследуется по закону. Вот так изначально безобидное средство от кашля стало огромной трагедией человечества. Искалечило миллионы жизней как детей, так и взрослых, несмотря на его довольно-таки героическое название. Речь, конечно же, о героине. И да, наркотики – это ужасно.